Аплодисменты не утихали. Казалось, весь зал, еще несколько минут назад смеявшийся над идеей «уборщица станцует степ», теперь не мог остановиться, выражая свое восхищение. Гости, привыкшие к пафосным концертам и блестящим номерам, впервые за долгое время чувствовали не искусственную игру, а настоящее. Аня стояла в центре сцены, ее грудь вздымалась от тяжелого дыхания. Она едва верила в то, что произошло, люди аплодировали ей, простой девушке, которую еще минуту назад считали невидимкой. Взгляд ее встретился с глазами Суворова. В них не было насмешки. Наоборот, он сидел, чуть наклонившись вперед, и его лицо застыло. Это было похоже на потрясение. Ведущий вечера попытался что-то сказать в микрофон, но публика перекрыла его криками «Браво!», и аплодисменты стали еще громче. Несколько женщин, явно затронутые танцем, вытирали глаза. «Потрясающе!» – пробормотал кто-то из гостей, я не видел ничего подобного. Это было настоящее искусство. Суворов наконец поднялся. Его движение сразу заставило зал замолчать. Все обратили внимание на хозяина вечера. Он медленно спустился со своего места и пошел к сцене. Его шаги звучали почти так же громко, как удары каблуков, а не минутой ранее. Аня напряглась. Она знала, что именно он – инициатор этого представления. И именно он имеет власть решить, во что все это превратится, в признание или в очередное унижение. Он остановился рядом, поднял микрофон и, усмехнувшись уголком губ, произнес. Что ж, он сделал паузу, словно смакуя момент, я обещал, что если эта девушка меня удивит, я женюсь на ней. Зал ахнул. Многие восприняли это как новую шутку, но теперь в словах Аркадия звучало что-то иное, не просто издевка. «И что же теперь?» – выкрикнул кто-то из задних рядов. Суворов перевел взгляд на Аню. Она встретила его глаза прямо, без страха. «Теперь», – произнес он медленно, – «я должен признать, ты сделала то, чего я не ожидал. Ты заставила меня замолчать». В зале раздались удивленные возгласы. Люди знали, что Аркадий – человек, которого невозможно сбить с толку. Он всегда находил слова, всегда властвовал ситуацией. Но, он усмехнулся, брак – слишком серьезная вещь, чтобы решать его на споре. Хотя, признаюсь, Аня, он нарочно выделил ее имя, ты заслужила больше, чем просто швабру и ведро. Его слова были двусмысленны. Кто-то услышал в них обещание, кто-то – новую игру. Аня же почувствовала, как в ней борются чувства. С одной стороны, гордость, он признал ее талант. С другой, злость, он по-прежнему говорил с ней как с игрушкой, с человеком, которого можно выставлять на публику. «Спасибо», – тихо сказала она в микрофон, который протянул ей ведущий, «но я танцевала не ради вас. Я танцевала ради себя». Эти слова пронзили залив. Несколько секунд стояла тишина, а потом снова раздались аплодисменты, еще более бурные, чем раньше. Люди чувствовали, это не подготовленная сцена, не спектакль. Это правда. Аркадий смотрел на нее пристально. Ему явно не нравилось, что девушка осмелилась ответить так смело. Он привык, что все ищут его признания. А она танцевала ради себя. «Смело», – произнес он тихо, но в микрофоне его голос прозвучал громко и отчетливо, очень смело. И ушел со сцены. Дефис. После танца к Ане начали подходить люди. Женщины в вечерних платьях благодарили ее, мужчины сжали руку. Ей предлагали номера телефонов, обещали помощь, работу, возможность выступать на сцене. Она едва справлялась с потоком внимания. «Где вы учились?» – спрашивали ее. «Почему раньше о вас никто не слышал? Вы должны продолжить танцевать, у вас невероятный талант». Аня улыбалась, благодарила, но внутри все кипело. Для нее это был не просто танец. Это был крик души, попытка доказать, прежде всего самой себе, что она не исчезла, что в ней все еще живет та девочка, мечтавшая стать артисткой. Но сквозь радость пробивался страх, завтра все может снова вернуться на круги своя. Завтра она снова станет той самой уборщицей, которую никто не замечает. Дефис. Аркадий вернулся за свой стол, но теперь он не был таким, как прежде. Его глаза постоянно искали Аню. Он видел, как люди окружали ее, как она улыбалась, как ее руки дрожали от волнения.
Внутри у него происходило нечто странное. Он, привыкший управлять миллионами, внезапно почувствовал, что не управляет собственными мыслями. Он хотел рассмеяться, сказать, что это пустяк, что она просто уборщица. Но воспоминания о звуке ее каблуков, о том, как весь зал замер, а он сам потерял дар речи, не отпускало. «Ты задумался, Аркаша», — заметил его друг, сидевший рядом, небось приглянулась девчонка. Девчонка, Аркадий усмехнулся, но в голосе не было привычной насмешки, она, другая. «Ты же понимаешь, это будет скандал. Жениться на уборщице». Суворов не ответил. Его взгляд был прикован к сцене, где Аня все еще принимала поздравления. Дефис. Позже, когда гости начали расходиться, Аня собрала свои вещи. Она устала, но внутри ее душа все еще пела. Она даже не заметила, как к ней подошел Суворов. «Аня», — произнес он спокойно. Она вздрогнула и обернулась. Его взгляд был серьезным, в нем не было насмешки. «Вы», — она запнулась, — «зачем вы это сделали?» «Сделал что? Выставили меня перед всеми. Это ведь была шутка. Вы хотели унизить меня». Аркадий вздохнул. «Возможно», — честно сказал он, — «но получилось иначе». «Да», — твердо ответила Аня, — «потому что я не дала вам унизить меня». Ее голос дрожал, но слова звучали уверенно. Он посмотрел на нее и неожиданно улыбнулся. Не той холодной улыбкой, что раньше, а искренне. «Ты права, не дала. И знаешь, что странно? Я рад этому». Аня нахмурилась. «Зачем вы все это говорите? Чтобы снова поиграть?» «Нет», — покачал он головой, — «я хочу увидеть, как ты танцуешь еще раз. Не ради публики, ради меня». Эти слова прозвучали неожиданно. Аня растерялась. Она не знала, что ответить. «Я подумаю», — тихо сказала она и отвернулась. Суворов не стал настаивать. Он просто посмотрел на нее еще раз долгим взглядом и ушел. Дефис. Эта ночь изменила все. Для Ани, потому что она впервые получила шанс показать свой талант. Для Суворова, потому что впервые кто-то сумел разрушить его привычный мир, где все и все были игрушками в его руках. Они оба чувствовали, это только начало. Утро после бала наступило неожиданно тяжелым для Ани. Она проснулась в своей маленькой съемной комнате, где едва помещалась кровать, шкаф и столик у окна. Вчерашний вечер казался сном, блеск люстр, смех гостей, ритм каблуков, аплодисменты, но боль в ногах и дрожь в сердце напоминали, это все было наяву. Она взяла тряпку и ведро. Работу никто не отменял, жизнь продолжалась. Но не прошло и пары часов, как в зал, где Аня мыла полы, вошла ее коллега и сказала: «Слушай, тебя все обсуждают. В интернете уже полно роликов с твоим танцем». Аня выронила тряпку. «Что, ты еще не видела?» «Да ты звезда», — улыбнулась коллега. «Говорят, сам Суворов тобой заинтересовался». Имя Суворова снова кольнуло ее сердце. Она вспомнила его взгляд, его слова: «Я хочу увидеть, как ты танцуешь еще раз». Дефис. Тем временем Аркадий сидел в своем кабинете. Перед ним на экране ноутбука крутились записи вчерашнего выступления. Комментарии в сети были однозначны, люди восхищались девушкой, которая осмелилась выйти на сцену и превзойти ожидания. «Уборщица», — пробормотал он, — «а танцует, как королева». Его друг, зашедший утром, усмехнулся. «Ты сделал ее знаменитой, теперь о ней говорит весь город. Я хотел унизить, а в итоге», — Суворов замолчал. Он не был готов признать вслух то, что чувствовал. Но внутри его охватывало странное волнение, которого он не испытывал давно. Дефис. Через несколько дней Аню пригласили выступить на благотворительном концерте. Ее имя вдруг стало известно. Но она боялась, что если это лишь мгновенный интерес, что если публика забудет ее так же быстро, как и заметила. Перед выходом на сцену к ней подошел человек из охраны и сказал: «Вас ждет хозяин». Аня догадалась, о ком речь. Сердце забилось быстрее. Она нашла Суворова за кулисами. Он стоял в дорогом костюме, но выглядел не как бизнесмен, а как человек, который пришел увидеть что-то важное. «Ты пришел?» – тихо спросила она. «Я же сказал, хочу увидеть тебя снова», – ответил он, но на этот раз он замолчал и посмотрел ей прямо в глаза: «Я не дам тебе танцевать ради публики.
Танцуй ради себя и ради меня. Аня ощутила, как внутри нее борются чувства. С одной стороны, гордость и радость от признания. С другой, страх. Суворов был слишком сильным, слишком опасным. Его мир был чужд ей. Но когда она вышла на сцену и услышала первые аккорды музыки, страх исчез. Она танцевала, как никогда раньше. В каждом движении было больше свободы, чем на балу. Она словно сбросила оковы и позволила телу говорить за нее. Зрители снова аплодировали стоя, но Аня смотрела только на одного человека, на него. И видела в его глазах не холод и насмешку, а восхищение. Настоящее. Дефис. После концерта он подошел к ней. «Ты изменила все», — сказал он. «Я всегда думал, что деньги решают все. Что власть — это главное. Но ты показала мне, что сила бывает другой». «Я просто танцевала», — ответила Аня. «Нет», — покачал он головой, — «ты жила на сцене. А я впервые в жизни почувствовал, что тоже живу». Он сделал паузу и произнес. «Мой уговор, он больше не шутка. Если ты согласишься, я сдержу слово. Я готов жениться на тебе». Аня замерла. Слова, которые когда-то прозвучали как издевка, теперь звучали серьезно. Но для нее это было не предложение, а испытание. «Жениться», она посмотрела прямо в его глаза, «но вы ведь даже не знаете меня. Вы увидели танец, и все. Брак — это не сделка». Ее голос дрожал, но слова были тверды. Суворов впервые почувствовал, что не он управляет ситуацией. Перед ним стояла девушка, которая не боялась сказать «нет». «Тогда скажи, что ты хочешь», — спросил он. «Денег». «Славы». Аня покачала головой. «Я хочу одного, чтобы меня видели не как уборщицу, не как игрушку и не как сенсацию. Я хочу, чтобы меня видели как человека». Эти слова ударили сильнее любого отказа. Суворов молчал долго. Он понимал, что привык покупать людей, но ее не купишь. Дефис. Прошло несколько недель. Аня начала получать предложения от театров и школ танцев. Она давала интервью, ее приглашали на телепередачи. Но она не позволяла себе возгордиться. Она продолжала работать и помогать матери. А Суворов все чаще появлялся рядом. Не с показным богатством, не с охраной и пафосом. Просто, чтобы быть рядом. Он учился слушать ее, учился молчать, когда она говорила. Для него это было новым опытом, быть не хозяином, а равным. И однажды вечером, когда они сидели в парке, Аня вдруг сказала. «Помнишь, ты сказал, станцуй степ, и я женюсь на тебе». «Помню», — усмехнулся он, — «тогда я скажу тебе иначе. Если ты научишься слышать тишину, я подумаю над твоим предложением». Он улыбнулся, впервые не как миллиардер, а как человек. Дефис. Слухи о них быстро разлетелись. Кто-то говорил, он сошел с ума, связываться с простой уборщицей. Кто-то восхищался, она сумела изменить его. Но им было все равно. Аня больше не боялась. Она знала, что ее танец стал началом новой жизни. А Суворов понял, что впервые нашел не женщину, которая нуждается в его деньгах, а женщину, которая заставила его стать другим человеком. И хотя путь впереди был долгим, оба знали, настоящая история только начинается. Имам стоял перед толпой, его голос был твердым, а глаза полны огня. Он поднял руки вверх и сказал: «Сегодня я видел позор нашего села. Мы все стали свидетелями того, как вдову, оставшуюся без мужа и без защиты, унижали и били. И самое страшное, мы молчали. Мы молчали, когда дети кричали о помощи. Разве это не наш общий грех?» Его слова будто ударили каждого присутствующего в самое сердце. Люди переглядывались, кто-то опускал голову, а в глазах женщин заблестели слезы. Имам подошел к Айше, помог ей подняться и обнял ее дочерей. Он произнес: «Эти девочки – не позор. Они – будущее, каждая из них – благословение. Если кто-то посмеет снова поднять руку на них или на их мать, пусть знает, он восстает не только против женщины, но и против самой справедливости Аллаха». Толпа замерла, даже самые упрямые родственники мужа не смогли произнести ни слова. Имам продолжил: «Я объявляю, что земля, оставленная ее мужем, принадлежит только ей и ее дочерям. Никто не имеет права требовать у них что-либо.
И если я увижу, что хоть один камень будет брошен в эту семью, я выведу этот позор перед всей общиной. Его голос дрожал от силы чувств. Потом он обернулся к людям и сказал: «Каждый из нас будет судим не по богатству и не по сыновьям, а по тому, как мы поступаем с слабыми и беззащитными. Сегодня эта женщина показала больше силы, чем все мы вместе. Она одна защищала своих детей, а мы все стояли в стороне». Эти слова обожгли сердца. Несколько женщин прикрыли лица руками и тихо заплакали. Мужчины стояли молча, не в силах встретить взгляд Айши. Даже ее свекровь, всегда строгая и холодная, не смогла сдержать слез. Айша стояла, держа за руки дочерей, и впервые за долгие годы не чувствовала себя одинокой. Ее губы дрожали, но она нашла в себе силы сказать: «Я не прошу жалости. Я хочу только одного, чтобы мои девочки росли в уважении. Чтобы их не называли обузой, чтобы они знали, они – благословение». В ответ раздались рыдания. Люди плакали молча, кто-то утирая слезы краем одежды, кто-то опустив голову к земле. Имам взял маленькую Лейлу на руки и сказал: «Посмотрите на нее, в ее глазах – свет. Разве это проклятие? Это будущее нашей деревни. Разве не дочери когда-то вырастут матерями, которые воспитают наших сыновей? Разве не женщины хранят наш дом, когда мы уходим? Каждая девочка – это дар». Эти слова были последней каплей. Толпа, которая еще недавно осуждала и унижала Айшу, теперь плакала в тишине. В сердцах поселился стыд, такой сильный, что никто не мог произнести ни слова. Даже братья ее покойного мужа, державшиеся до последнего, дрожащими руками закрыли лица. Они понимали, что их злость и гордыня выставили их перед всеми не мужчинами, а жестокими людьми без сердца. Айша в тот вечер вернулась домой не одна. Соседки пришли помочь ей убрать дом, кто-то принес еду, а кто-то просто обнял ее молча. Девочки заснули рядом с матерью, впервые не дрожа от страха. А в селе долго еще обсуждали тот день. Люди говорили не о слабости вдовы, а о ее силе. Не о ее дочерях, как о бремени, а как о будущей радости. С того времени отношение к Айше и ее девочкам изменилось. И хотя боль от прошлых обид жила в ее сердце, она знала, теперь ее дочери будут расти в уважении. А тот вечер навсегда остался в памяти деревни, как день, когда они впервые молча плакали, потому что увидели свое собственное отражение в слезах вдовы и ее детей.